Спасибо. Меня зовут Тис Цимке, я немец, гражданин Германии, уже 14 лет здесь работаю и живу. И потом я решил продавать мою квартиру и сам начал с этим заниматься с прошлого года, с сентября. Ну, ничего не получилось из этого. И в марте, по-моему, Михаил мне звонил и предложил свои услуги. Я бы сначала немножко скептически относился с этим, но потом он с своим товарищем Вячеслав Мухин приехал. И они долго мне объяснили этот принцип аукциона и как это работает, как это хорошо в этом, что сразу появится очень много покупателей, и что это не надо там несколько месяцев показывать. Тем более вот эта задача для Михаила и Вячеслава была очень сложная. Я попросил их, что они найдут клиента или покупателя, который тоже готов мне потом сдать в аренду. Значит, там это ограничил поиску, конечно, на инвесторов. И они очень неплохо справились с задачей. Мы начали с 1 апреля с рекламой, и уже к концу апреля было первые просмотров, и уже в мае мы решили, с кем мы будем работать, кому продавать. И сейчас в середине или в начале июня уже все сделано. Договор купли-продажа подписан, и деньги уже получил, и даже уже перевел в родину. Отлично, поздравляем вас. Вопрос такого плана. Как вы отнеслись к такому методу продажи? Я это знал, эта методика из Германии, так как там есть очень много спроса и мало предложений, и я знаю, что там это отлично работает. Я был скептический из-за этого, что здесь ситуация немножко по-другому, здесь больше предложений и меньше спроса. Ну, ребята мне уверили и сказали, что вот этот спрос можно не искусственно, но можно создать, если там сделать хорошую рекламу, если там сосредоточивать на новые инструменты, интернет и социальные сети и так далее. И действительно, аукцион, по-моему, был очень успешный из-за того, что, если я правильно вспомню, там почти 8-10 людей там посмотрели квартиру, и больше 50 здесь смотрели квартиру, и письменные предложения были 25, по-моему, да? 28 даже, да. И поэтому это доказательство, что эта стратегия, что этот способ аукциона работает. И один большой плюс это, что быстро сделается, так как это не отложится на 1 или 1,5 года, это можно осуществить, не знаю, там 6 недель, 8 недель, 9 недель. В целом остались довольны? Да, я очень, и тем более надо еще немножко похвалить Михаилу и Вячеславу, так как они очень аккуратно работали, и если что-то они обещали, там они это держали, и пунктуальность была очень высокая, и вообще я как немец, конечно, немножко удивлен, и значит, я доволен, да.